Ведь если вдуматься, то много ли нам нужно? Ну нету мочи больше в городе прожить. Тут нашим душам невозможно душно. Сегодня тянет нас уже в деревне жить. И сердце тяга это, Господи, берется, чтоб с огорода есть и воду пить. Желательно, конечно, из колодца. Душа про это каждый миг твердит. Чтоб на заре вставать нам вместе с солнцем, приветствовать деревья и цветы. Водою умываться из колодца. Скажите, это ли не предел мечты? Ведь вам, наверное, тоже надоело в бетонном улье век свой коротать. Ведь на тот свет никто из вас с собою не может ваши побрякушки взять. А можно жить уже сейчас в ладу с собою, с планетой нашей матушкой дружить. Питаться тем, что сам же производишь, а не на дядю жизнь свою сложить. Нам всем по жизни кажется успеем, а дом еще построим и посадим сад. А жизнь идет, мы старимся, сидеем. Когда уж дергаться теперь под старый зад? Вот так и пролетает жизнь в бетонной сказке. Нет времени подумать о себе, про Бога после встряски вспоминаем, когда совсем погано на душе. Прошу вас, милые мои, очнитесь. Бегите, голову сломя, из городов. Вы на земле скорее жить начните. Не нужно вам придуманных понтов. Ведь разве может что-то быть прекраснее утра, когда выходишь в огород в трусах? И солнышко в глазах, и радость в чувствах, и соловьи поют в сиреневых кустах. Друзья мои, если кого-то трогает поток к вам из души идущих строк, спасибо Господу за то немногое, что дал мне страннику среди своих дорог. Мечта странника. Денис Овчинников. Ключи от рая.